вообще-то, Бог, это я, и самое дикое сказать всем об этом. Хожу по улицам, под ноги смотря, и солнце в лужах мне говорит светом. Я мог бы взлететь, но все кругом не поймут. Я мог бы смотреть сквозь стены, сквозь души, но я лишь узнаю, что все кругом врут. Я мог бы подарить всем по 100 миллионов самых дорогих монет, но есть ли в них смысл, спросите меня. Я отвечу вам «нет». Я мог бы бежать быстрее самых быстрых машин, но тогда все обрушится, и иногда я думаю, может быть, хотя смешно мне так говорить, я ведь Бог, но это придумал не я, а люди. Может быть, черт с ними, с нами, со всем. А на той стороне улицы мальчик с букетом спешит, небрежный, нескладный, в кармане ветер шумит. А он счастливый, он как я, ему не страшны мои казни, ему плевать на меня. Он Бог, он верит в мечту, и за ней он смело идет. Он любит одну, и с ней на край света сквозь ветки бетона пройдет. Тут я остыл, улыбнулся и вспомнил всю суть. Мальчик и девочка, а в сердцах у них